Розетка на пылесосе– это про удобство. На нашем пылесосе есть два режима работы. Выключатель в таком положении позволяет запускать пылесос автоматически сразу после включения инструмента. Вот как это выглядит на практике. Мы включили инструмент, начали работать, и пылесос включился автоматически. А потом также сам выключился через пару секунд после прекращения работы. Это помогает проводить мелкие работы в одиночку, держать рабочее место чистым и сразу собирать пыль.